Еще с десяток лет назад на вопрос, какой гостиниц вам привезти из Татарстана, большинство отвечали, конечно же, Чак-Чак. С тех пор времена сильно поменялись, и такой уж экзотикой Чак-Чак быть перестал, да и купить его сейчас можно, наверное, в каждом магазине любого города нашей страны. Правда, говорят, что у нас в Татарстане все равно вкуснее, но утверждать не беремся, потому как все иногородние Чак-Чаки мы попросту не пробовали. Зато сегодня мы попробуем настоящий кочевой фастфуд. Сладость, которая победила в звании «Царь сладость». И, конечно же, тот десерт, который называют сладкими сетями, попав в который выбраться уже практически невозможно. Так что давайте олга и вместе распутаем эту паутину историй. И распутывать начнем с блюда, сломавшего не один иностранный язык – эшпышмак. Фастфуд по-кочевничье. Жизнь кочевника была сложна и полна лишений. Главным принципом тех времен был «все свое вожу с собой». 2 лишних платья, дополнительный казан, пара обуви со временем превращались в вереницу телег и обозов, а поэтому количество личного имущества контролировали строго. Одежда должна была быть прочной и не маркой, обувь удобной и износостойкой, а еда сытной, быстро готовящейся и долго не портящейся. А потому в кулинарные любимцы очень быстро вырвался эшпышмак. Треугольный пирожок с мясом из пышных рядов всех остальных пирожков выбивался тем, что начинку для него заранее не нужно было ни обжаривать, ни варить, а это экономия и времени, и посуды. Недостатков в мясе у кочевников не было никогда, да вот только питаться в походных условиях частенько приходилось в сухомятку. И тут эшпышмак выручил. Отверстие в середине – это не просто дань традициям и украшательства. Через него внутрь пирожка добавляли кипящий бульон, и вот он, горячий, сытный обед готов. К слову, треугольная форма появилась как раз поэтому. Укрепленные края не давали основанию размокать и разваливаться, да и транспортировку переживали куда лучше. От сурового кочевого обеда перейдем к романтичному и не менее кочевому десерту. Чак-Чак – победитель. По легенде, когда хан Булгарии, то ли выдавая любимую дочь замуж, то ли женя любимого сына, тут версии расходятся, решил на свадьбе удивить гостей, то приказал придумать новое лакомство. Да не простое, а такое, чтобы легко готовилось, долго не портилось, чтобы воины могли им лакомиться прямо не слезая с седла, чтобы украшало любое торжество, да еще и олицетворяло весь народ Булгарии. Первыми сдались придворные повара, ни одно блюдо ими предложенное властителя не впечатлило. И тогда к конкурсу подключились все жители ханства. Сколько сладкого за время отборочного тура съели дегустаторы и сколько бы еще выбирали, история умалчивает. Но выручила всех простая женщина, жена пастуха. Она-то и придумала десерт, который отвечал всем заявленным требованиям. Набор продуктов проще некуда – мука, яйца и мед. Храниться он мог настолько долго, что в гостиниц Чак-Чак отправляли даже в другие государства. И даже единение булгарского народа демонстрировало. Множество частичек, накрепко склеенных между собой. А Чак-Чаком, опять-таки по одной из легенд, его прозвали за звук, с которым ломтики лакомства отделяются друг от друга. Готовили в основном, конечно же, незамужние хозяйки. То есть собирались заранее. Более взрослое поколение являлись наблюдателями, то есть можно было определить, ленивая ли хозяйка или же мастерица, как она себя ведет в таком обществе, на что способна, чему обучена. Вот. И так выбирались невестки будущие. Так и образовался круговорот Чак-Чака в природе. Девушки его готовили на свадьбы, будущие свекрови присматривали себе в это время невесток, и уже на их свадьбы, в свою очередь, готовили Чак-Чак юные девушки под присмотром своих будущих свекровей. Ингредиенты следующего десерта почти такие же, как и у Чак-Чака, а вот процесс приготовления куда сложнее. Что будет, если смешать медовую карамель, муку, масло и приложить очень много ручного труда? Ответ для непосвященного уха будет звучать непонятно – толкаш каляве. Белые пирамидки из тончайших сладких нитей паутинок. Говорят, попробовав их хотя бы один раз, вкус забыть уже невозможно. Тянем, потянем, толкаш вытянем. И здесь мы обойдемся без легенд, все исторически задокументировано. Бурхан Сайфи во время русско-турецкой войны попал в плен и был отправлен трудиться на кухню, где и проникся любовью к стамбульским сладостям. Но того самого идеального лакомства не нашел и решил придумать его сам. Вскоре наш герой вернулся на родину и начал готовить толкаш дома в Казанской губернии, что сейчас и продолжают делать его правнуки. В течение уже 150 лет наша семья, по наследству
наследство передавало вот это вот. Его вот в таком виде и подавали в толкаши, а потом, значит, со временем начали его упаковывать вот в такие рюмки. И вот из-за этого, я еще помню в детстве, бабушка, значит, заказы когда принимала, она спрашивала, вам как, в толкаши давать или в рюмках, значит, ну, те, кто попроще, те толкаш просили, а кто уже маленькие солидники, там, покупатели, значит, им надо было в рюмках. Вот. Тут разница в цене была уже. Сладость настолько полюбилась, что в середине 50-х годов прошлого века легендарный повар Юнус Ахмедзянов включил этот рецепт в свою книгу «Татар халык ашлары», то есть национальные татарские блюда. К сожалению, из-за капризности десерта, а на его качество влияют и влажность, и температура, и малейшие изменения технологии производства, процесс невозможно автоматизировать, и потому толкош каляве не так популярен в мире, как мог бы быть. И, конечно, какое татарское застолье без чая. На Казанской земле об этом напитке узнали чуть ли не первыми во всей Российской империи. Активные торговые отношения с арабскими странами, любовь ходить в гости и, в свою очередь, принимать гостей в этом очень помогли. Татары всегда пили чай. Наверное, со второй половины 17 века, могу сказать точно, здесь, в Казани, началась вот эта традиция чаепития, потому что в каждом доме был обязательно сервиз, который выносили вот гостям. И татары чаще всего пили с маленьких чашечек, чтобы чай не остывал. Периодически подливая, пили с самоваров. Поначалу к новинке люди отнеслись с опаской и пили чай в гомеопатических дозах как лекарство. Но очень быстро татары напиток этот не просто полюбили, а изобрели даже собственную чайную церемонию. Матрюшке, кипяток и шикер. Матрюшке, она же душица, или, как называло ее русскоязычное население Казанского ханства, матрешка. Кто стал первым добавлять ее в чай, неизвестно, но по легенде одна то ли гениальная, то ли попросту рассеянная хозяйка, когда заваривала чай, уронила в чайник щепотку этой травы. Ее гостям такой эксперимент понравился, и сарафанное радио заработало на полную мощь. Вскоре чай татары стали пить только с добавлением матрюшки. Кстати, идея чаевничать и проводить дни за неспешной беседой татаркам настолько понравилась, что даже появилась поговорка «научилась пить чай, позабыла пряжу». Чай любили очень горячий, из самоваров, а чтобы не был совсем уж кипяток, наливали его в блюдце и с удовольствием пили в прикуску с шикер, то есть с кусковым сахаром, медом, пастилой или вареньем. В общем, жить вкусно татары умели и любили, и сегодня мы только начали распутывать паутинку истории под названием «Татарская национальная кухня».